Группа турок-уйгуров и зарубежных исследователей из Турции и из-за рубежа опубликовала новый доклад о длительных сроках тюремного заключения, используемых в качестве инструмента геноцида в оккупированном Восточном Туркестане. В докладе под названием «Невиновность неволи. Политика Китая в отношении длительного тюремного заключения» отмечается, что несправедливые длительные тюремные сроки в Восточном Туркестане являются одним из наиболее критических моментов продолжающегося геноцида против уйгуров и других тюркских народов в регионе. Также в докладе отмечается отсутствие прозрачности в системе правосудия, осуществляемой Китаем в Восточном Туркестане, криминализация незначительных или расплывчатых обвинений в качестве средства контроля, что вызывает серьезную озабоченность на международном уровне. 28 ноября в Берлине состоялась первая церемония вручения премии Axel Springer Freedom Award Фонда свободы Акселя Шпрингера. В церемонии приняли участие большое количество известных правозащитников, немецких государственных деятелей, журналистов, правозащитных организаций и фондов, послы некоторых стран, а также президент уйгурского движения Рушен Аббас, руководитель Центра уйгурских исследований Абдулхаким Идрис и другие пострадавшие представители уйгуров. Глава уйгурского движения и председатель консультативного совета Фонда свободы Акселя Шпрингера Рушен Аббас заявил на церемонии, что о преследовании уйгуров неоднократно упоминали важные политические деятели. Генри Киссинджер, один из самых противоречивых и влиятельных госсекретарей США, умер в возрасте 100 лет. Киссинджер занимал пост госсекретаря США с сентября 1973 года по январь 1977 года во время президентства Ричарда Никсона и Джеральда Форда. С 1969 по 1975 год он также занимал пост советника по национальной безопасности. Киссинджер подвергался критике по вопросам прав человека на протяжении всей своей карьеры. В мае прошлого года Киссинджеру исполнилось 100 лет, но он отличался активной жизнью. В июле он отправился в Пекин, чтобы встретиться с председателем КНР Си Цзиньпином. Генеральный директор JP Morgan Chase Джимми Даймон заявил, что уйдет из Китая, если этого захочет правительство США. Выступая на саммите, Даймон сказал: «Если американское правительство заставит меня покинуть Китай, я покину Китай, имея в виду возможный будущий конфликт из-за Тайваня». JP Morgan заявляет, что уже давно работает в Китае, где занимается инвестиционным и корпоративным банкингом, платежами и управлением активами. Тревожный рост числа случаев пневмонии среди детей был выявлен в Нидерландах, что отражает аналогичный рост Китая. Голландские эксперты в области здравоохранения говорят, что поразительное количество людей заболело с тех пор, как показатели начали расти в августе, причем большинство случаев приходится на детей в возрасте от 5 до 14 лет. Эти случаи вызвали беспокойство в то время, когда Китай борется со своей собственной вспышкой загадочной пневмонии. Генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг заявил, в политическом плане Россия теряет влияние не только на Украине, но и на Кавказе и в Центральной Азии, в непосредственной близости от нее. Она становится все более зависимой от Китая. Каждый год Москва закладывает свое будущее Пекину, сказал он. Президента Германии Франка-Вальтера Штайнмайера якобы продержали полчаса в самолете в Катаре, который стал последней остановкой его 4-дневном визите на Ближний Восток. Вчера Штайнмайер приземлился в аэропорту Дохи, но ему пришлось ждать около получаса из-за того, что катарские чиновники не присутствовали на приеме. На кадрах, опубликованных в социальных сетях, видно, что Штайнмайер ждет у выхода из самолета. Высказывались предположения, что задержание Штайнмайера могло быть связано с реакцией Катара на политику Германии в отношении Газы.